180 раз. Поехали другой трек, чуть-чуть пониже настроечка. Охлаждается, пидорас. Быстро охлаждается. Ну, так ему надо конкретно дать за раз, чтоб... Да, вообще не меряется. А? Смысл? Не нагревается, везде он остывает нахуй. Я тебе говорю, что надо было... Видишь, синус, когда идет, тогда он начинает греться, а когда просто А, ну да, тогда... греется. А что мы такого, у него есть песни более синусоидные. О, вот это конкретно пойдет. Ебаный ты интернет. Ой, пошел дым! Дым есть! Да ёбаный запах пошел! Стой, давай одну песенку для подписчиков, а потом синуса ебанем. Запах нормальный. Так он и дымок он пускает, подкуривает, видишь? Не видно дым, не видно. Катушка светлая. Сука, как ты снять? Пошла температура набираться, блядь. Я уже становлюсь BMW водом нахуй, с этим запахом. Так а больше на мафоне нельзя дать? Он переваривает ему похуй. Да нормально растет. Ну там клик уже был. 14 вольт, какой клик, блядь? 13,9 на улице. Здесь сними 13,9. А если ляснет сейчас? Да 255. не ляснет. Не, ладно, я не снимаю. Может давай пониже настроить? Да, нормально, нормально. А? Растет. Давай 30-очку, она покачает его нормально. Не растет больше, пошла остывать. 265 и 500. От 30. Не-не-не, давай выше. Блядь, разорвет что-нибудь. 26. Ну она остывает, давай повыше. Если наоборот.
Кажется, настройка города. 38. 34. Пол колотится. Пол колотится. Это ветер с улицы или с порта? Да. О, запашок вкусный пошел, вкусно! Надо вонючку с этим запахом делать. Злобин автозвук со вкусом паленой катушечки. Ох, пошел курить, курит, потемнела катушечка, потемнела. Засними, будет видно? А потом. Ох, темнеет на глазах. Давай, родная. 300, я буду доволен. За 300 нехуй делать нас. Ох, прикуривает родной, а. Пошел кубинку эту растягивать уже. Ну нихуя. Давай 300, дай папе, папа просит. Ёбаный в рот. Иди на магнитоле уже еще добавь. Black Bacardi. Есть 300. 40 деревьев на мапе. 307, 310. Охуеть. Black айфончик. Ой-ой-ой, остывает во время. Да что ж ты, блядь, конкуренцию эту Лаутсанду создаешь, ебаный в рот, а? Салюха или посадит, или убьют за это? Блядь, я 300, ну, я ожидал 300, как бы надеялся. 350. Блядь, не 350. Просто столько коптить и не работать. Да, Так она не потемнела с того момента. хуярит. Ну, только если Уже 100 сейчас- градусов, да, наверное? А? 100 градусов уже как дым идет. О, пошло. А ты не видел, как мы уже кубинку, если растягивал, так растягивал. Посвети только, можно внутрь расползком. Прикол, что, наверное, дать пониже настройку, там 29, только настынет. Ну, он остынет, если сейчас 29. Посвети туда, в катушку саму. Ну, ближе. Телефон посвети. Вот, пиздец, я телефон снимаю. Да светлое. Блядь, сколько там напруги? А? Напруги сколько там? 13,8. 13,8? На мафоне. Блядь. По питанию кликали. По мафону давно. Максимум на айфоне 40 делений на Витече. Или как это называется? На Вигейче? На вид Блин, нормальный пошел. Да он ебанулся. Эпоксид какой держит, зато смотри. Нам уже пониже настроечку дадим. Да ну. По циклу нагреваю. Он коптит. А ты там максимум на мафоне? А? На мафоне максимум? 40 делений. Сколько максимум? 40. Бля, ну на усилке можно добавить. Да хуй. Это клей запекается. Ну он, блядь, он должен еще там немножко запечься, но, блядь, не при А ну это 360. еще не дым сгорания, это дым клея. А он когда первый раз ты врубаешь, там 200 градусов, да, запах идет. Но Не, если ну он в запах таком пошел, вот режиме запах сильный, поработает, Лёха. Запах то сильный. потом уже при 200 уже запаха не будет. Давай там 29, хай побьется керном. А так, а если порвется проволока, не знаем, блядь. Если он ну да. ебанется об днище, не знаем. Ну, давай на усилке добавим. Давай, а как бы более Паузу.
греется. Будем его сама подгазовывать, как в зеле у него каких-то. Так. Реально сама Да нихуя она не подгревает. Да я выключил, ты слышал, она прекратила. Так, короче, все, у А тебя меня нету такой хуйни на туре на генере? максимум. Клип-лимит выключить? Конечно. Хай ебашится. Так, ну все, тогда клип-лимит выключим. Моментально. Запускай. Поехали. Сейчас кик быстрее в защиту уйдет, В защиту, наверное, не уйдет, блядь. Да, блядь. Да, максимум. Ну это уже короткое замыкание уже, блядь. Блядь, 900 градусов. Хоть бы, блядь, сабвуфер не загорелся. А я даже не послушал. Нету. А, ёпта. Да глуши, что? Да не, подожди. Так матом же дает сигнал. Да похуй, тут уже, блядь, не до сигнала. Да супер, ну пошел. Блядь, слезла или... А? Давай посучу. Блядь, корзиночка прогрелась, все прогрелось, все тепленькое, хорошее, свежачок. Где она? Она Её не слезла видно. или не... Она слезла? Просто пошатай. Черная, как Нихуя не смерть. слезла, да? Не, вон она, просто черная, как смерть. И шабуршит, пошла шабуршить. Смотри, вот это поснимаю. Бац, Может, бац. как тогда было, Пау, типа, в защиту пау. ушел, а потом снова работать начал. Да не, это ты же не... В защите, ну. В защите? Да. Выключи махом и заново включи, ради интереса. Да не, он уже конкретно. Не, он уже коротил конкретно. В защите там короткая. Посмотри. Вышел? Не-не, в защите. Щелок защите. Угу. Ну, сигнал уже ж не подает.